Biblia говорит, там, что мы укреплялись Господом и могуществом силы Его. Аминь. На самом деле, это важно, чтобы мы понимали, что наша крепость, наши силы в Боге. И сегодня утром, когда я молился утром дома, и такие стихи ко мне вернулись из Библии, я вспомнил о сражении, которое было, когда был Давид и Голиаф. И в этом сражении Голиаф, он уже был подготовлен к этому сражению на самом деле. То есть, потому что до этого 30 дней, то есть, выходили, то есть, он был там, чтобы воевать. Goliath était là pour combattre. Но Давид оказался там случайно. Mais David s'est retrouvé là-bas par hasard. То есть он не пришел, чтобы сражаться, он оказался там случайно, не для сражения. Il n'était pas venu pour combattre, mais il était venu par hasard quand il a vu Goliath. Но ему пришлось принять, как называется, вызов. Il s'est fait qu'il a pris l'appel qu'avait lancé Goliath qui pouvait le battre. И в Библии там есть такой оборот речи, такие слова. Dans la Bible, il y a une partie des phrases qui sont dites. Давид, когда Голиаф говорит ему, между ними есть перепалка слов. Et quand Goliath s'adressait à David, entre eux, il y a eu des échanges de paroles. И потом Давид говорит, ты идешь против нас копьем со всем этим, но у меня нет больше ничего, я иду против тебя во имя Господа Саваофа. David dit à Goliath, tu vas contre moi avec la lance, moi je n'ai rien avec quoi je vais contre toi, mais je vais contre toi avec le nom de Dieu Tout-Puissant Jéhovah. Amen. Amen. И в один из псалмов написано, это слова Давида, что я, когда враги напали на меня, я именем Господним не изложил их всех. Et dans un des psaumes, David déclarait que quand les ennemis sont tombés sur moi, au nom du Seigneur Jésus, au nom du Seigneur, je les ai combattus. То есть что-то сильное в имени нашего Господа. Il y a quelque chose de puissant dans le nom de notre Seigneur. Поэтому, когда ты сражаешься, когда я сражаюсь, когда мы ходим по этой земле, Voilà pourquoi quand tu es dans le combat, quand je suis dans le combat, quand nous marchons sur cette terre, мы можем быть убежденными nous pouvons être rassurés и уверенными, et être confirmés, rassurés что некоторые сражения, qu'il y a certains combats, честно, у тебя уже нечем сражаться, но у тебя всегда есть имя Господа. en vérité, tu n'as plus rien pour te battre, mais tu as toujours le nom du Seigneur. Amen. Amen. И Библия также говорит, что имя Господа это как крепкая башня. La Bible déclare que le nom du Seigneur est comme Une forteresse. une forteresse. И убегает в ней праведник, и он там безопасен. Et tu dois courir à l'intérieur parce que tu es en sécurité quand tu es dans cette forteresse. Другими словами, En d'autres mots, мы можем находить прибежище в имени Господнем. nous pouvons trouver refuge dans le nom du Seigneur. И это становится для нас защитой или же оградой. Ça devient pour nous une protection ou bien quelque chose qui nous protège. Amen. Amen. Это важно. C'est très important. Поэтому, когда ты молишься, Voilà pourquoi quand tu pries, важно призывать имя Господа. il est important d'appeler le nom du Seigneur. И мы знаем, Et nous savions что наш Господь Иисус Христос. que notre Seigneur Jésus-Christ, Конечно, Бог открывался также в Ветхом Завете под разными именами. bien sûr que dans l'Ancien Testament, le Seigneur qui s'est ouvert à différents noms. Егова Рафа, Егова Ире, Егова Шалом, Эль Шадай. То есть есть много имени, под которым Бог Он открывался. Il s'est ouvert comme Yehova Rapha, Yehova Shire, Yehova. Il y a beaucoup de noms pour lesquels il s'est révélé. И в Новом Завете Бог открылся под именем Иисус Христос, наш Бог. Dans le Nouveau Testament, il s'est révélé par le nom de Jésus-Christ. Поэтому, Voilà pourquoi,
когда ты идешь, или мы идем на сражение, мы можем поднимать знамя. Это имя Бога, это как знамя, которое ты и я, мы поднимаем ввысь. Voilà pourquoi quand nous sommes dans le combat, nous pouvons élever le nom du Seigneur qui est là comme un feu devant nous. Потому что даже в армии, как это называется, ну, земные армии, Même dans l'armée terrestre, les corps militaires, батальоны, или так можно говорить, у них есть знамя их, то есть, которые означает их знамя, даже когда президент проходит, il fait la revue, как сказать, он проходит мимо, как называется, мимо воинов, он обычно подает дан именно когда где флаг, где знамя этой дивизии. Et même dans l'armée terrestre, quand nous voyons les corps militaires, chaque corps a ses symboles. Quand le président passe pour faire la revue des troupes, il vient, il s'arrête devant le corps qui a élevé son symbole. Это важно. C'est important. Чтобы мы поднимали имя Господа выше всего в Que нашей nous жизни. élevons le nom du Seigneur au-dessus dans notre И vie. Библия говорит нам, Et la Bible nous déclare что нету другого имени под небом, через который мы можем спастись. il n'y a pas d'autre nom sous la terre, sous les cieux, que nous pouvons être sauvés. Нету другого имени. Il n'y a pas d'autre nom. Есть только одно имя, через которое ты можешь спастись. Il y a seulement un seul. Только одно имя, Juste через un seul которое nom. ты можешь спастись. Juste un seul nom par lequel tu peux être sauvé. И это не твое имя. Et c'est pas ton nom. И это не мое имя. Non. Это имя Иисуса Христа. C'est le nom de Jésus-Christ. Амен. Amen. Амен. Amen. В именем Иисуса Христа спасение твое. Dans le nom de Jésus-Christ, il y a ton salut. В имени Иисуса мое спасение. Dans le nom de Jésus-Christ, il y a mon salut. Как бы человек ни был хорошим, добрым, прекрасным, спасение только в одном имени. Peu importe si la personne est mauvaise, Спасение le salut только во Христе Иисусе. seulement en Jésus-Christ. Библия говорит нам, La Bible déclare, что Он единственный посредник, il est le seul pont, le seul médiateur il est le seul médiateur между Богом и людьми. entre Dieu et les humains. Не пастор, Pas le pasteur, не папа римский, pas le pape Rim, не батюшка, pas le père dans les églises orthodoxes. нету. Non. Имя единственный посредник. И не Дева Мария также. Non plus, c'est pas la Sainte- Vierge Marie. la Vierge Marie. Il n'y a pas d'intermédiaire. Единственный, Le seul médiateur который Бог признает. que le Seigneur Dieu reconnaît, Может быть, кто-то себя провозглашает таким, может быть, он сам себя кто-то провозглашает таким. peut-être il y a quelqu'un qui se dit qu'il est pareil. Но того, который Бог признает посредником, Celui que le Seigneur reconnaît comme médiateur, знаете, иногда, когда идут переговоры, когда идут какие-то проблемы между государствами, parfois quand il y a des problèmes entre les États et il y a des médiateurs, есть люди, которые служат посредниками для решения того или иного вопроса военного. et il y a des personnes qui servent, qui font la médiation pour trouver une solution à ce problème. Эти люди, которые ces являются посредниками, Qui sont les médiateurs, они признаны. ils sont reconnus. То есть оба государства знают, что именно этот человек является посредником. Et les deux États qui sont dans la situation à résoudre, ils savent, ils reconnaissent que cette personne c'est un médiateur Для урегулирования того или иного вопроса. pour trouver la solution à tel ou tel problème. Но это не мешает какому-то человеку думать, что именно он является посредником. Et ça n'empêche pas à une autre personne de penser que c'est lui qui est aussi le médiateur. Кто-то еще может провозгласить, именно я являюсь посредником, именно я. Il y a quelqu'un aussi qui peut se prononcer quelque part pour dire qu'il n'y a que moi qui suis le médiateur.
no eta por sabrit shum pusto shum pachimu no patamusta on ne prisnan eti mi gosuda so bishimi imina on yavletse eti. Ça sera seulement un bruit dans le vide parce qu'il n'a pas été reconnu par les deux États à être le médiateur. Того, которого Бог признает как посредника, Celui que le Seigneur, Dieu reconnaît comme le médiateur, это Иисус Христос. c'est Jésus-Christ. И больше никого. Et il n'y a plus personne. Это согласно Библии. Et c'est par rapport à la Bible. Это согласно Библии. C'est par rapport à la Bible. Поэтому важно, Voilà pourquoi il est important чтобы мы с вами, que nous, qu'avec vous, мы понимали функцию или же важность Иисуса Христа в нашей вере. et que nous comprenions l'importance, la fonction de Jésus-Christ dans notre foi. Он единственный, Il est le seul который проливал свою кровь. qui a déversé, qui a versé son sang. Он единственный, Il est le seul на кресте ради тебя и ради меня. qui est mort sur la croix pour toi et pour moi. Он единственный, Il est le seul который взял на себя муки, страдания этого мира. qui a pris les douleurs, qui a pris les mauvaises choses de ce monde. Он единственный, Il est le seul который по-настоящему qui en réalité любит тебя, t'aime, невзирая peu importe на то, какой ты человек. quel genre de personne es-tu. Он любит тебя безусловно. Il t'aime sans condition. Он любит меня безусловно. Il m'aime sans condition. И это важно. Et c'est très important. Именно в нем Seulement en lui, есть спасение. il y a le salut. Именно в нем Seulement en lui, есть прощение грехов. il y a le pardon des péchés. Именно в нем Seulement en lui, есть вечная жизнь. il y a la vie éternelle. Мы можем думать о себе все, что хотим, Nous pouvons penser tout ce que nous voulons de nous, потому что Бог никому не запрещает думать. parce que le Seigneur n'interdit à personne de penser. Поэтому у человека есть такая способность и думать, и иногда о себе возомравлять все, что угодно. Parce que voilà pourquoi la personne a la capacité de penser à lui-même à quelque chose de plus grand que ce qu'il mérite. Но на самом деле Mais en réalité, есть то, что Бог установил. il y a ce que le Seigneur a établi, Спасение le salut в Иисусе Христе. en Jésus-Christ. Никогда не ищи спасение в человеке. Ne cherche jamais le salut dans une personne. Не ищи спасение в каком-то гуру или как, я не знаю. Ne recherche pas le salut dans un gourou, bien qui que ce soit. Спасение Le salut, в Иисусе Христе. c'est en Jésus-Christ. Даже Папа Римский, Même le pape, он не умирал за мои грехи. il n'est pas mort pour mes péchés. Я уважаю его как духовный, как духовный, так скажем, лидер большой конфессии. Je le respecte comme un grand leader spirituel d'une grande confession. Но он за меня не умирал. Mais il n'est pas décédé, il n'est pas mort pour moi. И между прочим, Et en passant, и он, et lui, и я, et moi, мы все нуждаемся в Иисусе Христе. nous avons tous besoin de Jésus-Christ. Амен. Amen. Между прочим, и он тоже нуждается в Иисусе. И я En нуждаюсь passant, в Иисусе. et lui aussi, il a besoin de Jésus-Christ comme moi j'en ai besoin. Амен. Amen. Поэтому мое желание Voilà pourquoi mon сегодня для désir тебя aujourd'hui pour toi и для меня также, et pour moi-même aussi, чтобы наш фокус, он был обращен на Иисуса et que Христа. notre focus soit tourné vers Jésus-Christ. Не обрати внимание на того, кто рядом с тобой, кто слева, кто справа. Нет разницы. Ne prends pas trop en considération la personne qui est à côté de toi, à gauche, à droite, devant toi, c'est pas important. Важен Ce qui est important в Доме Божьем, dans la maison de Dieu, чтобы мы обращались к Богу. et que nous soyons focalisés vers Dieu Чтобы мы смотрели на нашего Бога. et que nous regardons à notre Dieu. Он невидимый. Et il est invisible. Все, что нас окружает, Tout ce qui nous entoure, все эти атрибуты, tous les attributs, и кафедра, микрофон, и все это, поверьте, не это делает церковь церковью. tout ce que nous voyons, les instruments, tout cela, c'est pas ça qui fait de l'église une église. Церковь L'église, – это собрание верующих в Иисусе Христе людей. c'est la réunion des gens qui croient en Jésus-Christ, des chrétiens.
Amen. Amen. Вот что есть церковь. Voilà ce qui veut dire Église. И поэтому, когда мы уже собрались вместе сейчас, Voilà pourquoi quand nous sommes réunis ensemble, важно, ce qui est important, чтобы мы могли que nous puissions вникнуть в свои сердца rentrer et regarder au plus fond de nos cœurs и понимать, Господи, нам нужен Ты. et comprendre, Seigneur, nous n'avons besoin que de toi. Мы нуждаемся в Тебе. Nous avons besoin de toi В этой жизни, dans cette vie, во всем, что мы не делали, dans tout ce que nous accomplissons. мы хотим, Nous voulons чтобы Ты был прославлен. et que toi tu sois élevé. Мы хотим, Nous voulons чтобы именно Твое имя, que ton nom, не имя лидера, не имя пастора, не имя пророка, не имя папы, не имя, не знаю, священника, чтобы имя Иисуса было возвеличено. que ça ne soit pas le nom du prophète, le nom du pasteur, le nom de quel leader, mais que ça soit le nom de Jésus qui soit élevé. Amen. Amen. И сейчас мы будем молиться к Богу. Et nous allons prier maintenant à Dieu. Открой свое сердце. Ouvre ton cœur. Бог здесь среди Le нас. Seigneur est parmi nous. Он здесь. Il est parmi nous. Ибо Он говорит в своем слове. Il déclare dans sa parole, Там, где двое или трое собраны во имя Мое, là où 2 ou 3 sont réunis en mon nom, я посреди них. je suis au milieu d'eux. И мы собрались Et здесь. nous nous sommes réunis aujourd'hui. Конечно, я рад видеть тебя, да, я рад видеть тебя. Bien sûr que je suis très content de te voir, Но я больше рад того, что мы собрались, чтобы быть вместе перед нашим Богом. Je suis plus content parce que nous nous sommes réunis ici pour être tous ensemble devant notre Dieu. Поэтому давайте просто мы будем молиться Богу. Voilà pourquoi nous allons seulement élever Молись nos от voix. сердца. Prie. Молись, как ты можешь, своими Prie словами. comme tu peux avec tes paroles. Обращайся к Нему, Он слышит тебя. Dirige-toi vers notre Dieu, il t'entend. Аллилуйя, Господь Бог. Alléluia, Seigneur. Господи, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Мы благодарим за этот воскресный день. Nous te remercions pour ce jour de dimanche. За то, что, Господи, Ты нам дал дыхание. Du fait que tu nous as donné le souffle de vie. Ты нам дал, Господь Божий, увидеть свет. Tu nous as donné de voir la lumière. Ты, Господь Бог, позволи нам, Боже, увидеть друг друга. Seigneur, tu nous as permis de voir les uns les autres. Мы благодарим, Господь, что Ты Бог, который милует нас. Nous te remercions parce que tu es le Dieu qui a compassion. Ты Бог, который любит нас. Tu es le Dieu qui nous aime. И Ты Бог, который прощаешь. Tu es le Dieu qui pardonne. Мы благодарим Тебя, Господь, Nous te remercions, Seigneur, что Ты умирал на кресте. que tu es mort sur la croix. Ты страдал. Tu as souffert. И будучи на кресте, Ты думал, Господь, о нас, обо Étant мне sur la конкретно. croix, tu pensais à nous. Ты думал о мне, Господь, обо мне. Ты думал обо мне, Tu Господь. pensais à moi, Seigneur. Ты видел меня, Господь Божий, погрешившего в грехах. Tu m'as vu, tu me voyais dans le péché. Но, Господь, Mais, Seigneur, Ты верил в меня. tu croyais en moi. Ты верил в меня. Tu croyais en moi. Ты, Господь Бог, не отвернулся от меня. Seigneur, tu t'es pas retourné, détourné de moi. Но Твоя любовь Mais ton amour продолжала смотреть на меня. continuait à regarder vers Твоя moi. любовь Ton amour продолжала вызывать. continuait К моему à m'appeler, сердцу. appeler à mon cœur. Благодарю Тебя, Господь, Je te remercie, Seigneur, что по Твоей милости, et que par ta grâce, Господь Бог, мы спасены. nous sommes sauvés. Не, Господь Божий, из дел, потому что никто из нас не может творить дела такие, чтобы он заслуживал бы спасения. C'est pas par nos œuvres. Personne ne peut accomplir de telles œuvres pour mériter ce que tu as fait. Но, Господь, это просто милость Твоя. C'est juste par ta grâce, И Seigneur. мы благодарим, Господь, Et nous te remercions, что Seigneur. эта милость Et que Твоя, cette grâce, ta grâce, она обновилась сегодня. elle s'est renouvelée aujourd'hui. Твоя благодать обновилась сегодня для нас. Ta grâce est renouvelée aujourd'hui. И, Господи, мы можем сказать спасибо, Et Seigneur, nous pouvons te dire merci. что мы уже не ходим под тяжестью греха. Nous ne marchons pas sous le poids du péché. Но, Господь Божий, Ты оправдал нас. Mais Seigneur, tu nous as justifiés. Ты простил каждый грех. Tu as pardonné chaque péché. Каким бы он ни наименовался, Господь, Ты простил каждый грех. Peu importe le nom du péché, tu as pardonné tout péché.
И мы благодарим Тебя, Et nous te remercions. что и сегодня также Et qu'aujourd'hui également, Твоя кровь ton sang, достаточно сильна, чтобы омыть от всякого греха. elle est tellement forte pour nous laver de tout péché. Да, Господь, Oui, Seigneur. Твоя кровь очищает нас от грехов. Ton sang nous lave des péchés. Твоя кровь, которая была пролита на Голгофском кресте, она очищает нас. Ton sang qui a été versé sur la croix, elle nous lave des péchés. Мы благодарим Тебя. Nous te remercions. Мы благодарим Тебя, Nous te remercions. что теперь мы дети Твои. Que maintenant nous sommes tes enfants. Мы находимся в Твоем Царстве. Nous sommes dans ton royaume. Мы находимся в Царстве возлюбленного Сына Твоего Иисуса Nous Христа. sommes dans le royaume de ton Fils bien-aimé Jésus-Christ. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Благодарим Тебя. Nous te И, remercions. Господи, мы молимся Et Seigneur, nous prions за наш город, pour notre ville. за тех людей, которые, возможно, еще лично не знают Тебя как Господа и как Спасителя. Pour des personnes qui te connaissent personnellement, qui ne te connaissent pas personnellement comme Seigneur, comme leur sauveur. Да, Господь, Oui, Seigneur. они живут своей жизнью. Ils vivent leur vie. Да, Господи. Oui, Seigneur. Но, возможно, они имеют какие-то знания о Боге. Peut-être qu'ils ont des connaissances par rapport à Dieu. Возможно, они слышали о Тебе, Господь. Peut-être ils ont entendu parler de toi. Но они не знают Тебя лично, как Господа, как Спасителя их жизни. Mais ils ne te connaissent pas personnellement comme le Seigneur, comme le sauveur de leur vie, Seigneur. Мы молимся, Боже, и мы ходатайствуем за каждого из них, Et nous prions, Seigneur, pour chacun d'entre eux, за их спасение. pour leur salut. Чтобы, Господи, Ты касался сердца людей. Que, Seigneur, tu touches les cœurs des gens. Господь, чтобы Духом Святым Ты смягчал сердца людей. Qu'au travers de l'Esprit Saint, tu puisses toucher leur cœur, qu'ils puissent être ouverts. Чтобы грех, Господь Боже, не ожесточал, чтобы сердца людей не стали, Боже, жестоковыми, Господь. Que le péché ne puisse pas endurcir les cœurs des gens. Господи, но чтобы сердца людей, Que, Seigneur, les cœurs des gens, они были мягкими, готовыми к слышанию и принятию Твоего Слова. et que les cœurs soient ouverts à recevoir ta parole et être prêts. Да, Господь. Oui, Seigneur. Ибо Твоя воля – это чтобы каждый однажды мог согласиться принять Тебя как Господа и как Спасителя своей жизни. Ta volonté est que chacun puisse un jour accepter de te recevoir comme son Seigneur, comme le Sauveur pour sa vie. И он мог расти во спасении, укрепляться во спасении. Et qu'il puisse grandir dans le salut, qu'il puisse être renforcé dans le salut. Благодарим Тебя, Господь, Nous te remercions, Seigneur, за каждого человека в нашем городе. pour chaque personne dans Мы notre молимся vie. за людей, Господь. Nous prions pour les gens. Мы разрушаем власть противника, власть греха над людьми. Nous détruisons, nous combattons la puissance de l'ennemi sur les gens. Мы провозглашаем и мы говорим, чтобы люди выходили на свободу от грехов. Nous déclarons, Seigneur, que les gens sortent de l'emprise du péché. Мы молимся о том, чтобы грех не властвовал над людьми. Nous prions que le péché ne puisse pas avoir le pouvoir sur les gens. Господь Бог, чтобы дух алкоголизма, Господь, чтобы эти вращения, Господь Боже, наркомании Божьей, они не властвовали над людьми. Et que l'esprit d'alcool et tous les esprits d'addiction ne puissent pas avoir le contrôle sur les gens. Но чтобы люди имели свободу от этих недуг, от этих грехов. Et que les gens soient libérés de tous ces péchés. Мы провозглашаем прямо сейчас. Nous déclarons maintenant même. Мы говорим свобода во имя Иисуса Nous Христа. disons liberté au nom de Jésus-Christ. Мы говорим свобода Божья во имя Иисуса. Nous disons la liberté de Dieu au nom de Jésus-Christ. Мы говорим свобода Божья для них. Nous disons la liberté de Dieu pour eux. Чтобы люди были, и они имели эту власть достаточно, чтобы говорить греху нет. Qu'ils ont le pouvoir, assez de pouvoir pour dire non au péché.
Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Nous Иисус. te remercions, Jésus. Благодарим Тебя, Спаситель. Nous te remercions, notre Sauveur, За спасенные люди. pour des gens qui sont sauvés, За этих, которые будут спасаться. pour ceux qui seront sauvés. И мы молимся также, Боже, за те, которые отступили от веры. Et nous prions également pour ceux qui ont délaissé leur foi. По тем или иным причинам, Господи, они отступили, Боже, от веры. Pour telle ou telle raison, ils ont délaissé la foi. Мы молимся, Господь, мы просим Тебя, чтобы Духом Твоим, Святым, Ты просто касался их сердца. Nous prions et nous te demandons au travers de ton Esprit Saint que tu touches leur cœur. Коснись Touche их сердца. leur cœur. Коснись их сердца. Touche leur cœur. Коснись их сердца. Touche leur cœur. Возможно, Господь, они в плену. Возможно, они просто в обмане. Возможно, Господи Боже, это просто они пошли просто за материализмом в этом мире, Господи. Но мы просим, чтобы Ты просто коснулся их сердца. Certainement, mais possiblement, ils sont partis par rapport au matérialisme dans ce monde. Nous demandons que tu puisses toucher leur cœur. Да, Господь. Oui, Seigneur. Наполни их своей жизнью. Remplis-leur de ta vie. Наполняй их своим Святым Духом. Remplis-leur de ton Esprit Saint. Спасибо Тебе, Господи Боже. Merci, Seigneur Jésus. Благословляем друг друга. Nous bénissons les uns les autres. Благословляем имя Твое на этом месте. Nous bénissons ton nom dans cet endroit. Благословляем, Господи Боже. О, Иисус, прославим Тебя, Отец. Здесь не будет шум, слов пустых не нужно. Пусть звучит Тебе хвала. Не стремлюсь я в песни окунуться в чувства. Я пою лишь для Тебя. Все вместе. Всем сердцем жажду я. Если петь, то для Тебя. Петь всей силой для Царя. Воу-воу-воу. Я не могу найти никаких других причин, лишь Тебя превозносить. О, Иисус, мы славим Тебя, Отец. Пожелал Ты сердце вместо совершенства. Все, что есть, Тебе отдам. Цене всех песен долговечных, страстного сердца и поклонения. Пусть моя песня звучит лишь целью, лишь Ты достоин славы всей, Бог. Всем сердцем жажду я. Если петь, то для Тебя. Петь всей силой для Царя. Воу-воу-воу. Я не могу найти никаких других причин, лишь Тебя превозносить всем сердцем. И всем сердцем жажду я. Если петь, то для Тебя, Иисус, всей силой для Царя. Воу-воу-воу. Я не могу найти никаких других причин, лишь Тебя превозносить. Барабанный зал, только вы. Всем сердцем жажду я. Если петь, то для Тебя, пой для Него, все силы для Царя. Все вместе, я не могу. Я не могу найти никаких других причин, лишь Тебя превозносить.
сердцем жажду я. Если петь, то для тебя, петь всей силой для царя. И я не могу найти никаких других причин, лишь тебя превозносить. Возжелал ты сердце, возжелал ты сердце, вместо совершенства все, что есть тебе. Иисус на троне, и Он среди нас. Jésus est sur son trône et il est parmi nous. Аминь. Amen. Я уверен, что у нас есть готовность слышать слово от Бога. Je suis convaincu que nous êtes prêts à recevoir de la part de Dieu. Потому что важно, когда мы приходим, как Библия говорит, чтобы мы были внимательны, мы были готовы к слышанию Слова Божьего. Et comme déclare la Bible, quand nous venons, c'est important que nous soyons préparés, que nous soyons attentifs et prêts à recevoir la parole de la part de Dieu. Аминь. Amen. И мы с вами откроем с вами первое место из Писания, которое является основным для нас, это Ефесянам первую главу. Et nous allons ouvrir avec vous le livre d'Éphésiens qui sera notre passage biblique de base. Ефесянам первую главу с 1 по 3 стиху. Le livre d'Éphésiens, le chapitre 1, du verset 1 au verset 3. И мы продолжаем тему, которую когда-то я начал, название которого «Благословение, лежащее мертвым грузом». Et nous continuons le thème que j'avais déjà commencé. Le thème était la bénédiction non réclamée. Благословение, лежащее мертвым грузом. La bénédiction non réclamée. Аминь. Amen. И я читаю Ефесянам первую главу с 1 по 3. Je lis le livre d'Éphésiens, le chapitre 1, à partir du premier verset. Павел, волею Божию, апостол Иисуса Христа, находящимся в Ефесе святым и верным во Христе Иисусе. Благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, благословивший нас во Христе всяким духовным благословением в небесах. Paul, apôtre de Jésus-Christ par la volonté de Dieu, aux saints qui sont à Éphèse et aux fidèles en Jésus-Christ. Grâce et paix vous soient données de la part de Dieu, notre Père et du Seigneur Jésus-Christ. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis dans le Christ de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les cieux. Amen. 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 Итак, благословение, лежащее мертвым грузом. Les bénédictions non réclamées. Итак, я хотел опять немножко обзор сделать, чтобы пойти дальше. Когда мы говорим мертвым грузом, j'aimerais faire encore un petit rappel de ce qu'on avait dit pour continuer. Quand nous parlons des bénédictions qui n'ont pas été réclamées, то есть лежать мертвым грузом означает не быть использованным, не быть востребованным, просто лежать так и как бы не быть полезным. ça veut dire que ce sont des bénédictions qui n'ont jamais été réclamées, qui n'ont jamais été utilisées, qui sont demeurées pareilles. То есть, когда мы имеем что-то, но которым мы не пользуемся, мы говорим, там лежит мертвым грузом, хотя, возможно, это полезно, возможно, это нужно, возможно, там какой-то потенциал есть, но лежит себе, ну и лежит. Et quand nous avons des bénédictions qui sont demeurées à un endroit que nous n'utilisons pas, nous disons que ces bénédictions sont restées là-bas, elles sont demeurées. Peut-être à l'intérieur de ces bénédictions, il y a un potentiel, il y a quelque chose d'utile, mais que nous n'avons pas pris. И когда мы рассматриваем с вами слово благословение именно в библейском контексте, et quand nous regardons avec le mot bénédiction dans le contexte biblique, прежде всего это действие Бога. Avant tout, c'est une action de la part de То есть Dieu. то, что Бог совершает C'est ce que Dieu accomplit. по отношению к человеку, по отношению к кого-либо или к чему-либо. Par rapport à une personne ou bien par rapport à quelque chose. Потому что мы понимаем, что Бог благословит людей, но Бог также может благословить страну, Бог может благословить землю. Et nous comprenons que le Seigneur bénit les gens, il peut également bénir le pays, il peut également bénir la terre.
I my także panimem, że pod tym słowem błogosławienie eta действие совершается через кого-либо из людей или ангелов. Et nous savions avec vous, quand on parle de la bénédiction, c'est une action qui s'accomplit au travers des gens par des anges. То есть Бог благословляет, Dieu bénit. но также человек, как человек, может благословлять тоже. Une personne comme personne peut également bénir. Иисус, будучи человеком, будучи в плоти и крови, Он благословлял детей, допустим. Jésus étant sur cette terre dans la chair et dans son sang avait également béni les enfants. Поэтому благословение также является именно действием человека по отношению к другому человеку. Et la bénédiction est également une action d'une personne par rapport à une autre personne. И также третье, Troisièmement, благословение la bénédiction, – это когда человек благословляет Бога. quand une personne bénit Dieu. И нам трудно это усвоить иногда как люди. C'est difficile en tant qu'humain de comprendre cela. Лишь по той причине, потому что мы с вами нередко привязываем благословение к материальным вещам. Parce que en tant qu'humain, nous relions toujours la bénédiction à des choses matérielles. Поэтому нам становится трудно понимать, как же я, будучи человеком, смогу благословлять Господа. Voilà pourquoi il est difficile pour nous de comprendre comment moi, en tant qu'humain, je peux bénir Dieu. Я не говорю, что благословение это не материально, Je ne dis pas que la bénédiction n'est pas matérielle, но также мы не можем, так скажем, останавливаться только на этом уровне, что благословение это только материальное. nous ne pouvons pas nous arrêter à ce seul niveau pour dire que la bénédiction est seulement matérielle. Благословение, согласно Библии, это прежде всего слова, которые мы высвобождаем. Эти добрые слова, которые мы говорим по отношению к другим, или же то, что Бог провозглашал по отношению к человеку. Et la bénédiction par rapport à la Bible, ce sont les paroles que nous déclarons par rapport à d'autres personnes, ou bien que le Seigneur déclare par rapport à une personne. Аминь. Amen. Поэтому, когда мы говорим, третье, что мы благословляем Господа, Quand nous disons dans la partie 3 que nous bénissons Dieu, то есть в этом плане значение слова благословение подразумевает особенная благодарность. la signification de de bénédiction veut dire la reconnaissance envers Dieu. То есть это может выражаться в песнях, в молитве, в простых словах, когда я благословляю Господа. То есть я от всей души, от всего сердца благодарю моего Бога. Ça veut dire que quand de tout mon cœur je bénis mon Seigneur, ça peut être au travers des chants, au travers des cantiques ou bien au travers d'une adoration. Аминь. Аминь. Итак, мы рассматриваем именно эту проповедь благословения, лежащее мертвым грузом. Et nous sommes en train de voir avec vous cette prédication, les bénédictions non réclamées. Потому что Библия говорит нам, что мы с вами благословены во Христе всякими духовными благословениями в небесах. Parce que la Bible déclare que nous sommes bénis dans le Christ de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les cieux. И когда мы, как люди, читаем Писание, мы читаем Библию, Comme humains, quand nous lisons la Bible, духовное не означает просто, так скажем, это как бы не нематериальное. spirituellement ne veut pas dire que ce n'est pas ce qui est matériel. Оно не значит нематериальное. Ça veut dire que ce n'est pas matériel. Как бы в противоположности материальному. Comme en contrepartie de ce qui est matériel. Духовное означает, что Бог прежде всего дает нам в своем царстве. Ça veut dire que spirituellement, en premier lieu, Dieu nous donne accès à son royaume. То есть все, что Бог дает тебе и мне, прежде всего в своем царстве, это духовно. Все это духовно. Tout ce que le Seigneur te donne et me donne dans son royaume est en premièrement spirituel. Библия говорит нам, La Bible déclare что мы с тобой, мы были в одном царстве. que nous étions dans un seul royaume. Мы были в царстве тьмы. Nous étions dans le royaume des ténèbres. И Бог по своей любви и милости, Dieu, par son amour et par sa grâce, Он перевел нас из царства тьмы в царство света. il nous a amenés du royaume des ténèbres au royaume de la lumière.
И это царство, это также духовное. Мы не видим это царство физически. Et ce royaume dont nous parlons, c'est un royaume spirituel, nous ne le voyons pas physiquement. И в это царство у Бога есть благословение для тебя. Et dans ce royaume de lumière, le Seigneur a la bénédiction pour toi. И эти благословения, они являются твоими. Et ces bénédictions sont les tiennes. Потому что этот перевод из одного царства в другое царство смог осуществиться именно через Иисуса. Et ce changement d'un royaume des ténèbres au royaume de lumière a été possible au travers de Jésus-Christ. Поэтому и благословения, которые Бог для тебя приготовил, они именно в своем царстве, Voilà pourquoi, в небесном царстве, в царстве Божьем. voilà pourquoi les bénédictions que le Seigneur a préparées pour toi, elles se trouvent dans son royaume, le royaume céleste, le royaume de Dieu. И они нематериальны. Et ces bénédictions ne sont pas matérielles. Но теперь уже Бог желает, чтобы мы брали эти благословения и как бы притягивали их, чтобы они стали материальными для нас. Et le Seigneur désire que nous appelons ces bénédictions qui deviennent matérielles pour nous. Amen. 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 Бог всегда говорит слово. Dieu parle au travers toujours par sa parole. Он высвобождает слово. Il déclare une parole. Для того, чтобы через это слово Que au travers de cette parole, мы получали назидание. et que nous soyons renforcés. Амен. Amen. Амен. Amen. Итак, Et voilà. написано здесь. Il est écrit ici. Обращаю ваше внимание, первый стих. Павел, волею Божией, апостол Иисуса Христа, находящимся в Эфесе святым и верным во Христе Иисусе. Il est écrit dans le premier chapitre, le verset 1, Paul, apôtre de Jésus-Christ par la volonté de Dieu, aux saints qui sont à Éphèse et aux fidèles en Jésus-Christ. Смотрите внимательно. Regardez attentivement. Апостол Павел пишет. L'apôtre Paul écrit, Святым и верным, находящимся в Эфесе. les saints et les fidèles qui se trouvent à Éphèse. И мы с вами знаем, Et nous savions avec vous, слово написано здесь святым и верным. Два слова важные. il y a deux mots qui sont importants ici, les saints et les fidèles. Святым. Les saints, Не в смысле, что люди без греха. ce n'est pas dans la signification que les gens sont sans péché. Есть у этого слова много значений. Il y a beaucoup de signification à ce mot. Когда мы идем глубже в рассматривая это слово, Quand nous allons en profondeur pour voir la signification de мы ce mot, обнаруживаем, что слово «святой», nous découvrons que le mot saint, когда в Библии используется, quand ça s'utilise dans la Bible, особенно в Ветхом Завете, surtout dans l'Ancien Testament, очень часто означало «отделенное». souvent ça montrait que ça a été séparé, mis de côté. Когда в Библии говорилось о храме, об утваре, который был в храме, или же об посуде, который был в храме, Et quand dans la Bible on parle du temple, on parle des ustensiles qui étaient dans le temple, там используется слово именно «святой», «отделенный». là-bas il est utilisé le mot saint, c'est-à-dire séparé, mis à part. Эти посуды, которые священники пользовались для того, чтобы осуществлять богослужение, Et ces ustensiles qui étaient utilisés pour le service de Dieu, мы же не можем говорить, что стакан, он греховный или не греховен. nous ne pouvons pas dire que le verre, il a le péché ou bien il n'a pas le péché. Как знать? Comment le connaître? Но Mais- в храме, в Ветхом Завете, Dans le temple dans l'Ancien Testament, этот же стакан, который был куплен, возможно, на рынке, я не знаю, я как бы беру пример, ce même verre, par exemple, qui a été acheté, je ne sais pas, или, peut-être au marché, или который был заказан, ou bien qui a été commandé, но по большей части были люди, специальные люди, которые делали специальные вещи для храма, так скажем. souvent c'était des gens qui faisaient spécialement des ustensiles pour le temple. Этот человек, он мог делать что-то для своего дома и что-то, допустим, для храма. Et cette personne pouvait créer un ustensile pour le temple et pour sa maison personnelle.
То, что было в храме, Ce qui était dans le temple назвался святым. était appelé saint. Значит, он был отделен только для службы. C'est-à-dire que ça a été mis à part seulement pour le service. Амен. Amen. Вот грань этого слова. Voilà la limite de ce mot. То, что отделено для конкретной цели. Ce qui est mis à part pour un objectif particulier. Но так как мы говорим именно о богослужении, о Боге, то это было отделено для богослужения. Et comme nous parlons du service de Dieu, c'est quelque chose qui a été mis à part pour servir Dieu. Также это слово «святое» De même façon, ce mot saint означает, veut dire как сказать, бегать от греха, c'est-à-dire courir littéralement du péché. оставлять грех, то есть не быть одним с грехом. C'est-à-dire laisser le péché, n'être pas un avec le péché. И также это слово «святое» Et ce mot saint également veut dire, в своем совершенстве означает без греха. dans son accomplissement parfait, ça veut dire sans péché. Вот, когда мы говорим в своем совершенном понимании, это именно относится к Богу. Quand nous parlons dans sa compréhension complète, c'est-à-dire que nous faisons référence à Dieu. Бог свят, Он святой. Dieu est saint, c'est un Dieu saint. Амен. Амен. В нем нету греха. En lui, il n'y a pas de péché. В нем даже нету примеси греха. En lui, il n'y a même pas de poussière de péché. И апостол Павел пишет здесь. Et l'apôtre Paul écrit ici, Теперь мы должны понимать внимательно. Он пишет кому? Он пишет тем верующим, которые жили в Эфесе. voilà, là nous devons très bien comprendre à qui il écrit. Il écrit aux chrétiens qui se trouvaient à Éphèse. Он говорит, что вы благословены. Il dit, vous êtes bénis. Но он как-то дает какой-то категории. Он как бы, не просто говорит, что все, он говорит, он дает какие-то характеристики, характерные слова, которые показывают, кому он пишет. Ici, il dit, vous êtes bénis, mais il donne des catégories. Il utilise des mots pour caractériser à qui il s'adressait. Он обращается к святым Il s'adressait aux saints и к верным. et aux fidèles. Для того, чтобы понимать контекст и лучше понимать, что апостол Павел имел в виду, Pour bien comprendre le contexte dans lequel l'apôtre Paul déclarait ces mots, нам нужно понимать, что такое Эфес, как город. nous devons comprendre c'est quoi la ville d'Éphèse. И когда мы читаем Библию, мы смотрим в истории, Et quand nous lisons la Bible, quand nous regardons dans l'histoire, об этом написано в Деянии апостолов, 19 глава. cela a été écrit dans l'Acte des Apôtres, le chapitre 19, где апостол Павел описывает ситуацию, когда он был в Эфесе. quand l'apôtre Paul décrit la situation quand il était dans la ville d'Éphèse. Потому что это был город, знаете, мы знаем римлянам, мы читаем, что у них не был монотеизм, у них было многобожие, у них было. Comme nous lisons dans le livre romain, il n'y avait pas le monothéisme, mais là-bas, il y avait La pluralité de la Dieu. pluralité de Dieu. То есть, это у евреев был один Бог. C'est seulement chez les Juifs qu'il y avait Monothéisme. seulement un seul Dieu, le monothéisme. Они брали боги только где не могли найти. Ils prenaient Dieu partout là où ils pouvaient le trouver. У них было много богов. Ils avaient beaucoup de dieux. И один из культов, который был очень распространен в то время, Un des cultes qui était reconnu, qui était populaire en ce temps, это культ Артемиды. c'est le culte à Artémide. Артемида Ефесская. Artémide d'Éphèse. Он был распространен, потому что это считалось богом плодородия. Il était populaire parce qu'il était reconnu comme le dieu de la procréation. La procréation. Также считали как бы многогрудной. То есть у него как в статуе, которая было как бы много грудей у него было. Как бы считали, что он дает как жизнь и так далее. Sur son statut, il y avait beaucoup de saints
qui signifiait que c'est comme s'il donne beaucoup de vie. I ljudi pachitali etu baginho. Et les hommes honoraient cette divinité. Etadaje, soye vrema chitalas adin isemi chudie sveta. Et dans le temps, c'était également reconnu comme un des 7 merveilles du monde. Amen. Amen. Et apostol Pavel Et l'apôtre Paul gavarit déclare, piszet послание к верующим, которые там находятся. il envoie une lettre aux chrétiens qui se trouvent là-bas. Мы можем читать с вами Nous pouvons lire avec vous Деяния 19, l'Acte des Apôtres, le chapitre 19, с 25 по 28. à partir du verset 25 au verset 27. Смотрите, написано здесь. Il est écrit ici, regardez. Ибо некто серебряник именем Дмитрий, делавший серебряные храмы Артемиды и доставлявший художникам немало прибыль, собрав их и других подобных ремесленников, сказал: друзья, вы знаете, что от этого ремесла зависит благосостояние наше. Между тем вы видите и слышите, что не только в Эфесе, но почти во всей Асии этот Павел своими убеждениями совратил немалое число людей, говоря, что делаемые руками человеческими несут боги. А это нам угрожает тем, что не только ремесло наше придет в презрение, но и храм великой богини Артемиды ничего не будет значить. И не спровергается величие той, который почитает вся Асия и Вселенная. Выслушавши это, они исполнились ярости и стали кричать, говоря: «Велика Артемида Эфесская». Amen. Amen. Alors, le chapitre 19, le verset 24, 25 à 28. le 25 à 28, les ayant rassemblés ainsi que les ouvriers de la partie, dit: hommes, vous savez que notre bien-être dépend de cette industrie. Et vous voyez et entendez dire que non seulement à Éphèse, mais dans presque toute l'Asie, ce Paul a persuadé et détourné une foule de gens en disant que ceux que ne sont pas des dieux, ceux qui sont faits avec les mains. Il y a un danger, non seulement pour nous, que notre métier tombe dans le discrédit, mais encore que le temple de la grande déesse Artémie soit tenu pour rien, et même que la majesté de celle que révèle toute l'Asie et le monde entier vienne à être réduite à néant. Entendu cela, et rendu plein de colère, il criait disant: grande est l'Artémie des Éphésiens. Et la ville fut remplie de confusion, et ils se précipitèrent tous ensemble vers le théâtre, entraînant Gaius et Aristarque, Macédonien, compagnon de voyage de Paul. Amen. Amen. Смотрите, Regardez. люди делали статуи, да, как обычно это, знаете, там то, что почитается, обычно люди хотят на это делать бизнес всегда. Les gens fabriquaient les statues. Tout ce qui est honoré, les gens voulaient toujours faire l'argent avec cela. Поэтому это приносило много-много прибыли. Voilà pourquoi ça rapportait beaucoup de bénéfices. И апостол Павел не только там, уже он, тот человек говорит, повсеместно мы слышим, что везде, где он проходит, этот Павел, его проповедями, он говорит, что это неправильно, поэтому нас ожидает банкротство. Et là, il dit que l'apôtre Paul, c'est pas là-bas. Nous avons entendu que partout là où il passe, il persuade, il détourne les gens avec ses prédications. Nous allons nous retrouver sans emploi. Он говорит, не только финансовая сторона, C'est pas juste du côté financier. но также величие Il dit même Артемиды просто это будет ни во что ставлено. et ça veut dire que la grandeur d'Artémis soit tenue pour rien. Поэтому Артемида это был бог, которому фактически весь город поклонялся. Artémis était la divinité que toute la ville honorait. И здесь только благодаря вмешательству властей апостол Павел и те, которые его были с ними, они смогли остаться в живых.
Et ici, c'est parce que les autorités de la ville ont intervenu que l'apôtre Paul et les siens sont restés en vie. 35 stih. Le verset 35, Napisano. il est écrit: Блюститель же порядка, утешив народ, сказал: мужи ефесские, какой человек не знает, что город Эфес есть служитель великой богини Артемиды и образа, упавшего с неба? La grammate ayant enfin apaisé la foule dit: Éphésiens, quel est bien l'homme qui ne sait pas que la ville d'Éphèse est gardien du temple de la grande Artémise et de la statue tombée du ciel. Видите, вот, они считали это прямо с неба упала эту статую, вот, то есть, вот как они посчитали это. Ils considéraient que la statue était tombée littéralement du ciel. И они хотели быть верными этому Богу, который с неба упал. Ils voulaient être fidèles à ce Dieu qui est tombé du ciel. И он говорит здесь, кто не знает об этом, Il dit ici: qui ne sait pas cela? что этот город – это служитель Артемиды. Et que cette ville est serviteur de Artémis. Итак, Et voilà. это контекст, в который Павел пишет это послание, чтобы мы поняли правильно. Et c'est dans ce contexte que l'apôtre Paul écrit cette lettre. Город, где есть церковь, La ville, là où il y a des églises, и большинство в этом городе люди в основном поклоняются этому Богу. la grande majorité des gens dans cette ville adoraient ce Dieu. Там и орги, и все остальное. То есть это вот такое поклонение было этому Богу. Là-bas, il y avait les orgies et tout ce qui suit avec ça. Теперь Павел пишет. Maintenant, l'apôtre Paul écrit, Он говорит: я Павел, апостол Иисуса Христа. il dit: je suis Paul, l'apôtre de Jésus-Christ. Святым и верным. Il dit les saints et les fidèles. То есть он обращает свое послание Et ça dit qu'il envoie sa lettre. не к святым, в смысле те, которые без греха. C'est pas aux saints dans le sens de dire qu'ils sont sans péché. Святым в смысле те, которые были отделены для Бога, то есть те, которые приняли этого, немного Божие, которые приняли израильского Бога, так скажем. Il destine sa lettre aux saints qui sont ceux qui ont été mis à côté pour servir Dieu, ou bien ceux qui ont reçu le Dieu d'Israël. То есть вы малочисленные. Il dit que vous êtes en petit nombre. Но я обращаю мое послание именно к вам, это письмо именно к вам. Je destine ma lettre à vous. Вы, которые уже отделены. Vous qui êtes déjà mis de côté. Библия говорит, что ты и я, мы также отделены уже. La Bible déclare, toi et moi, nous sommes également mis de côté déjà. Мы отделены. Nous sommes mis de côté. Он говорит, то есть в этом плане слово святой это в противоположность поклонению Артемиде. Et ici, quand on parle du mot saint, c'est contre la contrebalance ou bien contredire l'adoration à Artémis. Он мог сказать: ты, который в церкви, который уже не поклоняется Артемиде. Il peut dire que toi qui es l'église qui n'adore plus Artémis, ты, который решил для себя, да, возможно, весь город, вся элита, политика, все работодатели, все они, бизнес, все они там же выгодно. Поэтому ты уходишь оттуда, понятно, что у тебя будет урон, но я к тебе обращаюсь. Et ça veut dire que toi qui es à l'église, toi qui es dans cette ville, toi qui as décidé de ne pas adorer ce Dieu où toutes les autorités, tous les hommes d'affaires, tout le monde est en train de l'adorer, toi qui es parti de là-bas, moi je m'approche, je parle à toi. Amen. Amen. Он обращается именно к тем, которые были отделены от поклонения этого Бога, от поклонения этой системы. И мы с вами сегодня также живем в какой-то системе этого мира. Бог обращается к тебе, Он говорит тебе: ты, который в этой системе, но ты отделен для Бога, я имею для тебя послание. Et l'apôtre Paul avait destiné sa lettre à ceux qui étaient mis de côté, ceux qui étaient mis de côté par rapport au système qui était là parce qu'ils adoraient ce Dieu.
même toi qui es aujourd'hui dans ce système, le Dieu te dit que j'ai une lettre pour toi, toi qui es dans le système. Biblia говорит нам, что Библия мы в этом мире, но мы не от мира этого уже. Nous sommes dans ce monde, mais nous ne sommes pas de ce monde. Это Библия говорит об этом. C'est Как la Bible qui понять? déclare. То Comment есть comprendre? мы в этом мире, но мы отделены, получается. Ça veut dire que nous sommes dans le monde, mais nous sommes mis de côté. И вот к кому письмо Павла обращается. Voilà à qui la lettre de l'apôtre Paul était destinée. Можем ли мы с тобой сказать, что это письмо к нам подходит? Est-ce que nous pouvons dire, toi et moi, que cette lettre est également adressée à nous? Могу ли я поднять руку и сказать, что да, это письмо ко мне, потому что я отделен? Est-ce que je peux soulever ma main pour dire que cette lettre est destinée à moi parce que je suis mis de côté? Я только бегу сразу, что я благословлен. Это нет. Je cours directement pour dire que je suis béni. Non. Святым Les saints и те, которые они святые, и они верные. Потому что не просто сохранить тот факт, что ты отделен. Нужна верность, чтобы сохранить это. et également à ceux qui sont saints, mais ceux qui sont fidèles. C'est-à-dire, il ne faut pas juste être saint, mais il faut être saint et mis de côté et le conserver. Апостол Павел обращает внимание. L'apôtre Paul attire son attention. И мы с вами, когда мы читаем это послание, Et vous et moi, quand nous lisons cette lettre, мы сразу перепрыгиваем, что мы благословены всеми духовными благословениями. et nous sautons directement, nous disons que nous sommes bénis de toutes les bénédictions. Вопрос, La question, отделены ли мы для est-ce Бога? que nous sommes mis de côté pour Dieu? Наши жизни, Notre vie, они отделены для Бога или нет? est-ce qu'elle est mise de côté pour Dieu ou non? Мы с вами понимаем прекрасно, что люди, которые не шли на поводу системы Артемиды Ефесской, понятно, что они могли терпеть какие-то лишения и так далее, и так далее. Точно так же, когда церковь была государственной, кто не был христианином, те лишались, поэтому люди становились христианами просто, чтобы жить хорошо. Et ça veut dire que les gens qui étaient dans cette ville d'Éphèse, qui n'adoraient pas ces dieux, ces gens étaient discriminés. Comme quand l'Église appartenait au gouvernement, à l'État, les personnes devenaient membres de l'Église pour bénéficier de tous les privilèges qui y allaient. Мы помним, есть время в истории, когда церковь и государство были одно. Nous nous rappelons un temps dans l'histoire quand l'Église et l'État et le gouvernement étaient un seul. Никто не мог занимать хорошее место, никто не мог иметь хорошую работу, если он не был христианином. Et personne ne pouvait occuper un bon poste s'il n'était pas chrétien. Поэтому христианство настолько омяшвило, да, как сказать, оно стало, разбавилось, потому что каждый, понимая, что выбора нету, он становится псевдохристианом. Et voilà pourquoi le christianisme était tellement mélangé et que tout le monde, pour avoir le privilège, devenait, entre parenthèses, chrétien. В наши дни, Dans nos temps, сейчас, maintenant, в определенных структурах, dans certaines structures, если ты не масон, si tu n'es pas maçon, ты не войдешь туда. tu ne rentres pas là-bas. Есть страны, Il y a des pays, где, чтобы занимать высокое положение, pour avoir un poste de responsabilité, ты должен быть в масонской ложе. tu dois être membre de la loge des maçons. Есть, то есть, или ты соглашаешься, или нет. Ou tu l'acceptes ou bien tu ne l'acceptes pas. Соглашаешься, тебя пускают. Si tu l'acceptes, on te laisse passer. Не соглашаешься, Si tu ne l'acceptes pas, on te laisse. точно так же, где мы живем, есть определенные группы людей. La même Если ты не показываешь свою толерантность или же определенную открытость к этим группам, ты не сможешь быть дальше. De la même façon, là où nous vivons, il y a un groupe, une catégorie de personnes. Si tu ne montres pas ta tolérance vers ces personnes, tu ne pourras pas aller non plus de loin. То есть ты дальше не пойдешь, потому что они все судят бизнесом, выгодой. Et parce que si tu n'as pas de tolérance vers eux, tu ne pourras pas aller parce que tout est mesuré par le fait d'avoir les affaires. Поэтому если ты к ним закрыт, то
они тебя не пустят на эту должность, потому что тебе нужно вести переговоры и так далее. Поэтому они понимают, что ты не будешь прибыль приносить. Et si tu es fermé à cela, parce qu'ils veulent avoir le bénéfice là-dessus, ils vont te mettre de côté parce que tu n'apporteras pas de... Мы находимся в обществе, где есть система определенная. Nous sommes dans une société là où il y a un système bien défini. И апостол Павел говорит, Et l'apôtre Paul несмотря на déclare, эту систему, ne regarde pas ce système. если ты святой, то есть который отделенный, и ты верный в этом, то у Бога есть для тебя, вопреки всего этого, есть благословение. Et si tu es saint, c'est-à-dire celui qui a été mis de côté, et si tu es fidèle par rapport à cela, le Seigneur a pour toi des bénédictions. Amen. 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 Поэтому я повторяю, Voilà у pourquoi je Бога répète. есть благословение для тебя, для меня, который хранится на небесах. Dieu est pour moi des bénédictions qui se trouvent dans les cieux. Но он говорит, Mais il déclare, это для святых, ceci c'est pour les saints, то есть для отделенных, c'est-à-dire pour des gens qui sont mis de côté. и для верных. Et pour ceux qui sont fidèles, Святым и верным. les saints et les fidèles. Святым и верным. Les saints et les fidèles. Поэтому, когда ты читаешь это послание таким образом, Voilà pourquoi quand tu lis cette lettre de cette façon, Павел, волей Божьей, апостол Иисуса Христа, он теперь говорит, находящимся в Эфесе, то есть он говорит, я пишу тем, которые в Эфесе, кому я пишу? Святым и верным во Христе. voilà pourquoi l'apôtre Paul, apôtre de Jésus-Christ par sa volonté, dit que j'adresse cette lettre aux saints. Quels saints? Ceux qui se trouvent à Éphèse et les fidèles. Amen. Amen. Итак, Et voilà. мы благословены во Христе Иисусе. Nous sommes bénis en Jésus-Christ. Amen. Amen. Важно, чтобы мы видели для себя, Ce qui est important, il faudrait que nous voyions pour nous-mêmes насколько мы святы. comment nous sommes saints. Я не говорю святы в смысле без греха, я в смысле отделены от них. Je ne dis pas saints dans le sens sans péché, mais je dis saints dans le sens qu'on a été mis de côté. В смысле посвящения, C'est-à-dire que mis de côté, consacré. consacré pour Dieu. Amen. Amen. Вот в этом смысле я имею в виду. Je parle dans ce sens. И в смысле те, которые верные. Et dans le sens de ceux qui sont fidèles. Amen. Amen. Мы должны об этом именно задумываться. Nous devrons réfléchir à cela. Потому что мы находимся в определенной системе, повторяю. Parce que nous sommes dans un système défini. Но мы должны знать, Mais nous devons savoir, Бог силен, благословит вопреки этой системе. Dieu est tellement puissant, il peut te bénir au travers de ce système. Он может благословить даже вопреки системе. Важно, peut чтобы te ты был bénir. святым и ты был верным. Ce qui est important, que tu sois saint et que tu sois fidèle. Аминь. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Я убежден, что вы правильно поняли проповедь. Je suis convaincu que vous avez très bien compris la prédication. Я не говорю, что мы не благословены. Je ne dis pas que nous ne sommes pas bénis. Наоборот, мы благословены. Bien au contraire, nous sommes bénis. Но мы должны понимать, Mais nous devons comprendre. соответствуем ли мы этим двум параметрам, к которым это благословение предназначено. Est-ce que nous rencontrons ces deux paramètres pour les gens pour lesquels la bénédiction a été destinée? Ничего не поздно. Rien n'est tard. Потому что Бог всегда помогает нам меняться. Parce que le Seigneur nous aide toujours à changer. Чтобы мы могли позиционировать себя. Pour que nous essayons de nous positionner. Верность дорого стоит временами. La fidélité parfois coûte très cher. Быть верным Être дорого fidèle, стоит. ça coûte cher. И когда мы читали о Павле, написано, что он распространяет свои убеждения. То есть у Павла это уже были не просто мысли, это уже стали его убеждениями. Et on a dit de l'apôtre Paul que c'est celui qui rendait populaire sa manière de croire. То есть, знаете, есть одно, когда ты думаешь, Il y a une chose quand tu есть penses, другое, когда оно становится твоим убеждением. То есть убеждение
никто-то тебя не отнимет. De l'autre côté, quand ça devient ta conviction, et cette conviction, on ne peut pas te l'enlever. Христианин, Le chrétien, настоящий христианин, le vrai chrétien, это тот, у которого есть убеждение. et c'est celui qui a des convictions. Ты не можешь плыть просто так, то туда, то сюда, куда поплыл, ветер ты туда, ты туда, нет. Tu ne peux pas être comme ça, comme le vent est parti à gauche, tu es parti à gauche, à droite, tu es à droite. Non. У тебя, у меня должен быть убеждение. Toi et moi, nous devons avoir des convictions. Аминь. Amen. Давайте просто помолимся, поблагодарим Господа. Nous allons Аллилуйя, prier, nous Господь, allons мы remercier благодарим le Тебя за Твое Слово, Nous te remercions, Seigneur, pour ta parole, за Твое присутствие среди pour ta нас. présence parmi nous. Господи Боже, Библия говорит нам, что мы благословены. Seigneur, la Bible déclare que nous sommes bénis. И апостол Павел, Господь, он писал Et l'apôtre Paul écrivait верующим, которые были в Эфесе. à des chrétiens qui étaient dans la ville d'Éphèse. Он писал этим верующим, Господь. Il écrivait à ces chrétiens. Он говорит им о благодати Божьей, и он говорит им о благословении Божьей. Il leur parlait de la grâce de Dieu et de la bénédiction de Но Dieu. прежде всего, Mais avant tout, важные характеристики le caractéristique le plus important, это было быть отделенным и быть верным. c'est-à-dire il faudrait être mis de côté et être fidèle à Dieu. Благодарим Тебя за Твое Слово. Nous te remercions pour ta parole. Помоги нам, Господь Божий, быть отделенными. Aide-nous, Seigneur, à être mis de côté. Библия говорит нам, La Bible nous слова déclare, апостола Павла, les paroles de l'apôtre Paul. выйдите из среди них. Sortez du milieu d'eux. Выйдите из среди них. Sortez du milieu d'eux. Выйдите из среди них. Sortez du milieu d'eux. Господи Божий, Seigneur Dieu. есть те среды, из которых мы должны выйти. Il y a des endroits là où nous devons sortir de ces endroits. Есть те среды, где мы не должны находиться. Il y a de ces endroits, de ces milieux là où nous ne devons pas nous trouver. Есть те среды, которые мы не должны терпеть. Il y a de ces endroits là où nous ne pouvons pas supporter. И мы должны выйти, Et nous devons sortir. чтобы оставаться верными Et Тебе. pour demeurer fidèle à toi. Чтобы оставаться верными Тебе. Pour demeurer fidèle à toi. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Nous te Господь, remercions, что Ты Seigneur, даешь нам мудрость que tu nous donnes la sagesse Духом Святым, au travers de чтобы l'Esprit Saint понимать, pour comprendre как общаться, comment где parler, общаться, et avec qui с parler, чем соглашаться, avec quoi être en с accord, чем не соглашаться. avec quoi ne pas être en accord. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Seigneur. Помоги нам Духом Святым Aide-nous par ton Esprit Saint оставаться верными Тебе, de demeurer fidèle à toi, верными Твоему Слову, верными призванию. fidèle à ta parole, fidèle à ton appel. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Народ Божий, на самом деле Бог любит нас. Аминь. Peuple de Dieu, en réalité, Dieu nous aime. Бог любит тебя, Бог любит меня, Бог любит нас всех. Dieu t'aime, il m'aime, il nous aime tous. Поэтому пусть это слово ободрит тебя, Voilà pourquoi que cette parole пусть t'encourage, это слово благословит тебя, que cette parole te bénisse пусть это слово даст тебе прорыв, et que cette parole te donne un réveil. пусть оно не отнесет тебя к осуждению. Нет, это не цель этого слова. Цель этого слова показать тебе, что на самом деле есть благословение. Et qu'elle t'apporte pas vers le jugement. L'objectif de cette parole pour te montrer qu'il y a la bénédiction. Есть благословение. Il y a la bénédiction. Пожалуйста, просто будь отделенным и будь верным. Seulement, il faut être mis de côté et être fidèle. Аминь. Amen. Слава Богу. Пусть Бог нас благословит. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.